Итак, вот сейчас начинается ту-ту. Выборы — это когда люди выбирают президента. Но он видит, что здесь растет шпинат, а шпинат — это же его суперсила. Пам! Папай бьет его, Блуто улетает. Привет! Меня зовут Сергей, и добро пожаловать на мой канал по-русски издалека. Сегодня я буду комментировать один из моих самых любимых мультфильмов, а именно «Папай Морячок». Это новый формат, так что я надеюсь, вам это понравится. Ну что, вы готовы? Поехали! Вообще, сначала хочу сказать, что этот мультфильм для меня имеет большое значение, так как когда я был подростком, то есть не маленький ребенок, но еще не взрослый, подросток, тинейджер, одно из моих прозвищ было Папай, потому что в то время я занимался скалолазанием, да, я лазал по скалам, и мои предплечья, вот эти части, они были намного больше, чем мои бицепсы. Поэтому мои друзья прозвали меня Папаем. Также Папай, он любит шпинат, и я тоже люблю шпинат, особенно сейчас. Это очень вкусная еда, и я думаю, когда мы едим много зелени, овощей, фруктов, это дает нам очень много сил. Вот, поэтому мне также нравится этот персонаж, он очень смешной. Ну что, поехали смотреть, что там у нас сегодня интересного. Итак, вот сейчас начинается ту-ту. Да, я очень любил этот мультфильм, когда был маленький и когда был подросток. Вот. И сегодняшняя серия Папая, там много серий, называется «Папая в президенты». Да, то есть он будет пытаться стать президентом. Вот. Сейчас он говорит людям, я буду периодически нажимать на паузы, чтобы комментировать и объяснять, что происходит. Так вот, сейчас Папай, он ведет предвыборную кампанию. А что такое выборы? Выборы — это когда люди выбирают президента. Да? В следующем году в Америке и в России у нас будут выборы президента. И чтобы выбрать президента, нужно проголосовать, то есть отдать свой голос. Да, например, я голосую за Байдена, да, а я голосую за Трампа, а я голосую за кого-то, да. Вот, и когда люди голосуют, они отдают их голоса. Мы называем это голосование. Выборы или голосование, то же самое. Вот. И, конечно, всегда у нас есть разные партии. В этом случае у Папая есть шпинатовая партия, вот, и он обещает людям разные вещи. В данном случае он обещает, что если вы проголосуете за меня, да, эти люди, они избиратели, то есть те, кто выбирают, мы называем их избиратели. И он говорит, если вы проголосуете за меня, то я каждому дам по одному мороженому. Вот. Бесплатное мороженое, то есть не надо деньги, и все люди рады. А это его, как сказать, известный противник, его зовут Блуто, и у него есть своя партия, блутократическая партия. Вот, и он тоже ведет предвыборную кампанию, и он пытается купить избирателей тем, что он бесплатно дает всем сигары. Вот, бесплатно. То есть им не нужно покупать эти сигары, он даст им просто так, бесплатно. Вот, бесплатные сигары, и все такие «Вау!». Кстати, это видео, это не пропаганда курения или чего-то такого. Надеюсь, YouTube меня не заблокирует. Вот, ну, да, это были другие времена. Этот мультфильм вышел в 1956 году. И тогда все курили, и это было нормально. Вот такие дела. Люди очень рады.
Вот. А Папай сейчас пытается дальше говорить, а смотрит, никого уже нету, только один маленький щеночек. Вот. И он решил взять и украсть всех избирателей у Блуто, и он привел их обратно к себе. Блуто был удивлен. И сейчас он говорит, что обещает каждому по банке шпината. Вот. Он говорит, каждому по одной банке, у нас такая есть консервная банка, да? Каждому по 2 банки шпината, если вы проголосуете за меня. Вот. Вот. Блуту, естественно, не понравилось, что он забрал его избирателей, и сейчас он пытается избить, да, избить Папая. Но вдруг люди увидели, что здесь написана информация, что Папай и Блута, их голоса поровну. То есть у них одинаковое количество голосов. То есть 50 на 50. Вот. Но еще не закончилось голосование, потому что еще одна женщина, мисс Олив Ойл, она не проголосовала. Вот. И сейчас они будут пытаться попросить ее, чтобы она проголосовала за них. Вот, да. Так что это их такое цель. Ну вот, он сказал, я получу этот голос, да, этот победный голос, потому что если он получит этот голос, то он победит. Вот, и он ударил, да, Папая, и Папай улетел очень далеко и упал в какую-то бочку. Я не знаю, что это внутри этой бочки. Может быть, это было там масло или какой-то бензин. Не знаю, друзья. Если вы знаете, что такое DSC, напишите в комментариях. Я без понятия. Вот. Ну, конечно, Плуто бежит, садится в машину, и сейчас он едет быстрее к Олив, да? Он говорит, я получу этот голос. Но откуда ни возьмись, появляется Папай, и из этой бочки он катит, как на этой, вы знаете, как на коляске инвалидной, вот так вот, катит, очень быстро едет, вот, и обгоняет Блуто. Его смех мне очень нравится, вот. Вот. А Олив Ойл, она живет на ферме, да, и сейчас она пытается нарубить, да, рубить и дрова. Дрова — это такое дерево, которое мы используем для того, чтобы делать огонь, да, чтобы зимой не было холодно. Мы берем дрова, кладем их в камин, зажигаем, и у нас хорошо и тепло. Вот эта вещь, это называется дрова. Вот, и она пытается нарубить дрова, но она очень слабая женщина, такая традиционно слабая, вот. Не то чтобы все женщины слабые, ну, в этом мультфильме. И поэтому, да, у нее в руках топор, ну, очень тяжело ей, вот. Она говорит, я никогда не закончу мои дела, вот. И тут прибежал Папай и говорит, пожалуйста, голосуйте за меня. А Блуто говорит, нет, голосуйте за меня. Она говорит, я не могу пойти на голосование, мне нужно нарубить дрова. Он такой, не переживайте, сейчас все сделаю. И Папай пытается начать рубить дерево, но пришел Блуто, пнул его, да, он пнул его. То есть мы бьем руками, а пинаем ногами. Вот, Папай улетел и в маленькую его шляпу залетел. Вот, но Блуто сейчас срубил дерево падает, он кричит, но Папай, он очень сильный, поэтому он его руками просто разбивает, и уже на дрова они разлетаются, перелетают через голову Блуто, и они все аккуратно складываются в вот это, ну, эти дрова, эти полена, так мы называем тоже полена, они складываются в такую пирамидку, и все очень красиво и удобно. Он говорит, ну что, сейчас проголосуешь за меня?
Она говорит, ну еще поле нужно пропахать, да? Вот, он пытается начать пахать поле, но Блуто опять пришел, его оттуда выпнул, вот, и начал сам пахать поле. Но Папай у нас, как знаем, очень сильный и умный, поэтому он берет забор и будет пахать поле намного быстрее этим забором. Вот. Да, такой Папай. Блуто просто такой в шоке. Он говорит, ну все, поехали голосовать. Она такая, ой, почти забыла. У меня же еще есть сено, да, у нее есть очень много сена, и нужно убрать его в амбар. Амбар там, где находится сено. Но Блуто, как обычно, его опережает, но Папай смог забрать это сено, и он его уже сам на руках тащит, ему не нужен трактор, и он просто бросает его в воздух, открывает крышу амбара, сено падает в амбар и закрывает. Вот. Блуто очень злой. Он говорит, ну что, поехали на голосование? Она такая, да, я буду голосовать за тебя, Папайчик. Но не тут-то было. Блуто его забирает с помощью лестницы, такая его разрывает, и потом его очень сильно бьет, и Папай улетает прямо в трактор. Он такой, ну все, ты будешь за меня голосовать. Она такая, не буду за тебя голосовать. О, будешь. И он ее насильно, да, он ее насильно взял и повез на пункт, на избирательный пункт. Вот, это место, где люди голосуют, мы называем это избирательный пункт. Вот, ну, Папай, он только что его побили, он очень слабый, но он видит, что здесь растет шпинат, а шпинат — это же его суперсила, и с помощью его трубки он засасывает шпинат, жует, разрывает этот трактор, берет эти колесики и быстро едет к избирательному пункту. Вот. Вот, здесь написано «голосуйте здесь», да? «Голосуйте здесь», и это избирательный пункт. Она говорит, я не буду никогда за тебя голосовать. Ну вот, он такой, будешь. Папай, пам! Папай бьет его, Блуто улетает, весь перекручивается в его баннере и не может оттуда выбраться. А Папай, конечно, победил, потому что Олив за него проголосовала, теперь Папай президент, и как настоящий президент он делает вот так. Да, я не знаю, что это значит, но тут у них случайно руки перекрестились, они обнялись, и они такие, о, голубчики, вот, и конец. Ну что, друзья, надеюсь, вам понравился сегодняшний выпуск, новое видео. Расскажите, что вы думаете о таком формате. Хотите, чтобы я больше делал таких видео? Если да, то пишите в комментариях, какие старые мультфильмы вы хотите, чтобы я озвучил, потому что я не могу делать новые, только те, которые находятся в общественном достоянии, то есть это бесплатные мультфильмы. Вот, и, конечно, хотел сказать спасибо всем моим патронам, в частности, Лизу, Джоэлу, Крису, Лене, вот, и, да, спасибо вам, друзья, что были здесь. Если также хотите меня поддержать, то переходите сюда по ссылке на Patreon и получите транскрипции ко всем эпизодам. А также у нас есть разные ежемесячные встречи. Мы устраиваем еженедельные разговорные клубы и много-много всего интересного. Такие дела. До скорого, друзья. Пока-пока.